1200 лет до нашей эры. Восточное Средиземноморье. Мир, который строился 500 лет, исчезает за одно поколение. Никто не понял, что происходит. Хетты, Микенцы, Угарит, Вавилон, Египет. Все они связаны торговлей, дипломатией, бронзой. И за 50 лет эта система рассыпается одновременно. Историки называют это катастрофой бронзового века. Это слово «катастрофа» не передает масштаба, потому что катастрофы случаются и заканчиваются. Это не закончилось. Письменность исчезла, торговые пути исчезли, дворцы сгорели. 3000 лет у нас не было ни единого объяснения того, что именно произошло. Мы до сих пор спорим. У нас есть пепел, есть таблички, есть города без жителей. И есть вопрос, который не дает покоя ни одному историку. Как это стало возможным? Сегодня я расследую это вместе с вами. Не пересказываю учебник, расследую, потому что ответа до сих пор нет. 12 век до нашей эры. Ни одна страна, ни одна война. Горит весь горизонт, от Греции до Месопотамии, одновременно. На севере Хеттская империя, около 500 лет истории, около 1175 лет до нашей эры исчезает, буквально, ни царя, ни государства, ни армии. На западе Микенская Греция, Тиринф, Микены, Пилос сожжены. Дворцовая культура, породившая Илиаду, уходит в небытие за 2 поколения. На востоке Угарит, главный торговый порт Восточного Средиземноморья. 1180 лет до нашей эры последнее письмо. Потом пепел. На юге Египет. Он выживает, но едва. Рамзес III отражает вторжение народов моря и записывает об этом на стенах храма Мединет-Абу. Кипр, Ханаан, Крит, Сирия. Разные языки, разные боги, разные армии. Один и тот же результат. Это требует объяснения. Это не совпадение. Совпадений такого масштаба не бывает. Это системный крах. И значит, была система. Ее и нужно понять первой. 5 версий. Завоеватели, климат, землетрясения, голод, внутренний коллапс. Историки спорят 100 лет. Правда, скорее всего, сложнее каждый из них. Но сначала понять, что именно рухнуло, что потеряло человечество в 1200 году. Система, которую мы сейчас назовем первой глобализацией. Поздний бронзовый век – это первая глобализация в истории. Египет, Кипр, Хетты, Микены, Вавилон – все соединены. Одна сеть, одна судьба. Для бронзы нужно 2 металла – медь и олово. Медь добывалась на Кипре, олово в Афганистане или Центральной Азии, 1000 километров между ними. Если маршруты рвались, рвалась и бронза. Без бронзы не строилось ничего, ни оружие, ни инструменты, ни корабли. Цепочка поставок – это и есть цивилизация. Дворцовые архивы той эпохи – это фактически корпоративные серверы, 1000 табличек с учетом зерна, металла, ткани. Система работала с бухгалтерской точностью. И именно поэтому ее крах ошеломляет. Когда это рухнуло, рухнуло все. Не только дворцы, сама идея, что мир можно организовать. На 200 лет. Чтобы понять масштаб потери, сначала о том, как эта машина работала. Дворцовая экономика – это не рынок, это перераспределение. Дворец собирает ресурсы со всей территории и раздает обратно. Отлаженная машина, без запасного хода. Линейное письмо «Б» создано не для поэзии, это учетный инструмент. Власть через запись. Без таблички нет легитимности, без дворца нет таблички. В XIV веке до нашей эры фараон и хеттский царь переписываются как деловые партнеры. «Брат мой», пишут они друг другу, дипломатия глобального масштаба. Бронза – это нефть позднего бронзового века. Тот, кто контролировал металл, контролировал все.
Это значит оба металла, оба маршрута, оба конца цепи. Олово добывалось за 3000 километров от Средиземноморья. Это значит, разрыв одного торгового пути блокировал производство бронзы по всему региону. В 1982 году у берегов Турции местный ныряльщик наткнулся на затонувший корабль «Улубурун». Датировка около 1300 лет до нашей эры. На борту 10 тонн меди, олово из Центральной Азии, золото, слоновая кость, керамика из 6 культур, весь бронзовый мир в одном трюме. Угарецкий архив хранит последние письма эпохи, дипломатические, торговые, личные, написанные клинописью. Читать их, как слушать передачи с тонущего корабля. Царь Угарита пишет царю Кипра: «Враги пришли на 7 кораблях. Что мне делать?» Это официальный документ, это крик о помощи. Ответ пришел из Кипра: «Мы сами не можем защититься». Это тоже официальный документ. Системная беспомощность. Никто не может помочь никому. Последняя табличка из Угарита: «Город осажден. Враги на кораблях. Огонь». Табличка не была отправлена. Ее нашли 3000 лет спустя в печи, незавершенную. Потом тишина. Ни одной таблички, ни одного документа. Угарит больше не существует и никогда не будет существовать снова. Система была огромна, отлажена, взаимосвязана и хрупка, как глина. Теперь 5 версий того, что ее сломало. Версий 5. Историки спорят 100 лет. Правда, скорее всего, сложнее каждой из них. Народы моря. Рамзес III изобразил их на стенах храма Мединет-Абу. Пернатые шлемы, длинные мечи, непонятное происхождение. Рельефы Мединет-Абу – наиболее подробное визуальное свидетельство этих событий. Рамзес изображает себя победителем. Египетские цари всегда изображали себя победителями. Проблема. Народы моря появились после начала разрушений. Они не причина, они следствие или один из многих факторов. Версия вторая. Климат. В XII веке до нашей эры регион накрыла мегазасуха. Это не гипотеза, это задокументировано. Это не домыслы. Анализ пыльцы из осадочных пород озер показывает, растительность беднела, жара, меньше дождей, 3-4 поколения подряд. Засуха накрыла весь регион одновременно, 5 стран, одна общая беда. Это уже не совпадение, это ответ на вопрос, почему все и сразу. Засуха ударила по зерну. Хеттский царь пишет фараону: «Это вопрос жизни и смерти. Пришли зерно. Срочно». Египет ответил: 1 корабль с зерном. 1 корабль для умирающей империи. Это все, что могла позволить себе ослабевшая сверхдержава. Переписка Египта и хеттов по зерну – последняя в истории их дипломатических отношений. После этого обрыв. Хеттов больше нет. И пока дипломаты слали последние письма, земля буквально уходила из-под ног. Версия 3. Землетрясение. В эту гипотезу долго не верили, пока не начали раскапывать. Доказательства есть. Теринф, Микены, Медея – один и тот же слой разрушений. Одно и то же время. Упавшие колонны, сдвинутые блоки. Но и землетрясения не объясняют главного – почему города не отстроили. Греки бросали инструменты прямо на стройках и уходили. Навсегда. Версия 4. Голод. Формально следствие засухи, но когда голодает одновременно 5 цивилизаций, это уже самостоятельная катастрофа, с собственной динамикой. Голодная миграция – это не армия захватчиков, это семьи со скотом и детьми, которые идут туда, где есть еда, и не уходят. Египетские хроники XII века фиксируют: беженцы из Анатолии, Эгейды, Сирии, 1000 людей, пришедших на границы Египта с пустыми руками. Версия 5. Внутренний коллапс централизованных систем. Это самая неудобная версия, потому что она про нас. Централизация значит, один дворец контролирует все: производство, распределение, армию, религию. Это эффективно и смертельно уязвимо. Элиты требовали ресурсов, которых все меньше. Система начала ломаться изнутри, раньше, чем снаружи. Это заняло поколение, тихо, незаметно. Эрик Клайн, автор книги «1177 до нашей эры», называет это идеальным штормом.
Каждый фактор по отдельности выживаемо, все вместе – нет, никакого шанса. Представьте, засуха бьет по зерну, голод заставляет людей двигаться, мигранты дестабилизируют границы, армия отвлечена, и в этот момент землетрясение. Взаимосвязанность обернулась проклятием. Один сбой и следующий звенит сразу – домино. Это не стечение обстоятельств, это архитектура. Египет выжил частично, потому что у него было зерно, Нил и относительная изоляция. Но и он вышел из этого кризиса другим государством. Но и Египет не выходит из этого целым. Жречество захватывает власть, новые царства мельчают. К 1100 году Египет становится государством, живущим прошлым величием, пока вокруг рождается новый мир. После коллапса наступает 200 лет тишины. Историки называют их темными веками. Ни архивов, ни дворцов, ни монументальной архитектуры. Просто пустота. Линейное письмо Б исчезает полностью. Его расшифруют только в 1952 году. До этого 3000 лет молчания. Но из этого пепла рождается новый мир, не похожий ни на что было до. Другие люди, другие правила, другая власть над металлом. Железо меняет все. Не потому что прочнее бронзы, а потому что железная руда есть почти везде. Металл перестал быть монополией дворцов. Финикийцы — единственные, кто не просто выжил, а выиграл. Пока рушились дворцы, они строили корабли, алфавит, колонии, новый мир. Греки вышли из темных веков другими. Полисы вместо дворцов, граждане вместо подданных, демократия вместо царя. Коллапс сменил форму власти. Память о коллапсе не исчезла, она стала мифом. Великие войны, боги, уничтожающие города — это не выдумки, это воспоминания о реальном конце. Троянская война долго считалась выдумкой, теперь нет. Это память о реальных войнах позднего бронзового века, сжатая в одну легенду. В 1876 году Шлиман раскопал Микены и нашел золото, маски, тысячи вещей из мира, который считался поэтическим вымыслом. Гомер писал через 400 лет после коллапса. Многое воспоминание о воспоминании, но суть точная. Мир разрушен, герои мертвы, боги молчат. Почему это важно нам сегодня? Потому что мы живем в точно такой же взаимосвязанной системе, такой же хрупкой, уязвимой к нескольким ударам сразу. По данным последних лет, наша электроника зависит от редкоземельных металлов из 3 стран, наши удобрения от 2, наша еда от 4 зерновых культур. Звучит знакомо? Бронзовый коллапс — это не история, это предупреждение, написанное на глине, обожженное пожаром и до сих пор ждущее, когда мы его прочитаем. Но уроки потом. Сначала последний момент. 1180 год до нашей эры. Последние часы бронзового мира. Представьте, вы писец в Угарите. Обычное утро. Садитесь записывать поставки зерна. Вы не знаете, что к закату этого города уже не будет. В этот же день хетский воин точит меч у северных ворот. Думает о жаловании и семье, не знает, что его империя доживает последние месяцы. В Микенах торговец принимает груз олова с корабля, записывает на табличку, планирует следующую поставку. Она уже никогда не придет. Ни один из них не осознал, что живет в последние дни 500-летней системы. Писец, воин, торговец — никто не видел конца. Это самое жуткое. 3000 лет спустя мы читаем их последние таблички и понимаем того, чего не понимали они. Конец был уже начат, они просто еще не знали. Последний официальный документ Хеттской империи — указ о земельном наделе, подписан за год до исчезновения государства. Рутина до конца. Последнее слово Угарита — не призыв к оружию, не прощание. Это логистический запрос. Пришлите зерно. Система работала до последней секунды. И потом тишина. 3200 лет тишины. Пока Шлиман не воткнул лопату, пока лингвист не прочитал линейное «Б», пока вы не смотрите это видео. Эти таблички пережили все это. Огонь своих городов, забвение, 3000 лет молчания. Теперь они говорят. Мы обязаны слушать. Бронзовый коллапс – крупнейшее одновременное цивилизационное крушение в древней истории.
Он не просто убил государство, он сбросил человечество с первой ступени глобальной цивилизации обратно к племенам и деревням. Но это не конец истории, это ее поворот. Именно этот коллапс создал условия для греческого чуда, финикийской экспансии, появления монотеизма. Демократия родилась не в процветании, она родилась в обломках системы, где у власти стоял один дворец. Когда дворец рухнул, освободилось место для новой идеи. Железо освободило кузнеца от царя, алфавит освободил грамотность от жреца, коллапс снял контроль и открыл дверь. Финикийцы создали первый алфавит, доступный всем, ни жрецам, ни чиновникам, всем. Это самая революционная идея позднего Средиземноморья. Урок первый. Чем больше узлов в сети, тем быстрее по ней распространяется сбой. Бронзовый век рухнул не потому, что связи были, а потому что запасных связей не было. Урок второй. Специализация без резервирования – это ловушка. Если весь регион зависит от одного источника металла, один разрыв рушит все. Урок третий. Климат не ждет дипломатических переговоров. Засуха ударила по всем одновременно, независимо от договоров и союзов. Урок четвертый. Элиты, извлекающие ресурсы в момент кризиса, ускоряют коллапс. Это не теория, это Микены, это Угарит, это письма царей. Урок пятый. Системы не объявляют о своем конце. Они работают до последней секунды и обрываются. Не потому, что никто не старался, потому что сигналы шли, но не складывались в картину. 6 уроков, 1 коллапс, 3000 лет назад, и каждый из них про сегодня. Я читал Эрика Клайна трижды, не потому что не запомнил, потому что каждый раз нахожу что-то новое. Это книга, которая заставляет думать о настоящем через прошлое. Что это значит сегодня? Иметь запасной маршрут, иметь резерв зерна, не держать все на одном корабле. Бронзовый век это уже проверил. Наши системы сложнее, наши сети плотнее, но хрупкость та же. Один перебой в цепочке полупроводников, и стоят заводы на 3 континентах. Разница одна. У нас есть их история. Они не знали, что система рухнет. Мы знаем, и все равно продолжаем строить на одном фундаменте. Это не паранойя, это урок. Разнообразие не слабость, это то, что позволило Финикии пережить то, что убило хеттов. Если хочешь пойти глубже, 1177 до нашей эры, Эрика Клайна. Я перечитал ее трижды, ссылка в описании. Лично меня больше всего поражает не масштаб разрушений, а то, как быстро все это забыли. Через 3 поколения никто не помнил, что был другой мир. Как вы думаете, мы сейчас ближе к вершине или к точке начинания забывания? Если это расследование зацепило, значит вы из тех, кто ищет ответы там, где другие видят только пыль и камни. Подписывайтесь на нулевую хронологию. Некоторые тайны раскрываются только тем, кто ищет.